Николаю Грахову. Хранители огня в болотной дымной мгле, вас ветхая броня не тянет вниз к земле. У вас в руке перо, не меч и не топор, и строчек серебро, не выстрелы в упор. Дарители любви в метущейся толпе, Орфей, благослови, душой не отупеть, не стать лихим скотом, гребущим все к себе, в огне стиха святом гореть сердцам в мольбе. Вершители судеб, вам почести к чему? Перо, вино и хлеб, вот сердцу и уму, да тихий уголок, да яркую свечу, ни ссор, ни свар, ни склок, ни да, ни палачу, создатели миров, где правят честь и страсть, земля недолгий кров, любовь не злая власть, какой уж тут покой, гони по столбовой, остаться лишь строкой, живой, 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 хранители огня, дарители любви, вершители судеб, создатели миров. Пролог к поэме. Не по снегу, по песку, со ртом распоротым, под глумливый подлый свист лихих рвачей повлекут тебя на площадь сбитым вороном. Встретит кат в рубахе алой сшитым воротом. Чей ты парень? А уж более ничей. Да поставят на колени перед плахою, да завяжут или выколют глаза. Да чего же нынче бабы славно ахают? Как же праздник? Казнь сперва, потом базар. Поп подскочит с перегаром и отрыжкою, крест суя, как будто пробуя продать, с божьей книгою под мышкой, как с кубышкою. Все молчком, а че беседовать с ярышкою? Пусть топор ему являет благодать. Разгрешил, то не допросишься прощения. Коль без мзды, то не получишь и масла. И таким Иисус доверил дар крещения. Не для денег взял кистень, не для омщения. Я хотел, чтобы на земле поменьше зла. Откликнись на зов мой негромкий, стремящиеся издалека, а время пусть тихо в сторонке нас ждет в нетерпении, пока мы выйдем из призрачной тени, где были уют и покой, и рук наших переплетений, и сон безмятежный такой, и страх мой почти пионерский, и рокот желания приди, и губ твоих вкус упругий и дерзкий, и жар твоей крепкой груди, а после минуты покоя, весь мир за китайской стеной и медленный запах левкоя, что будет навеки со мной. Спасибо за отклик прощальный. Опомнившись, время пошло. Рояльный, венчальный, печальный, тот звук, что в приют чужедальний, лишь чудом ко мне донесло. Дом творчества. Воспоминания о Доме творчества, был такой советский период. Октябрь, поэзия, тоскливо, и выпить хочется еще. Две чайки посреди залива, как две слезы в щетине щек. С похмелья лечатся поэты, в глазах печаль, в душе надлом. И не листвы, а сигареты, дым ядовитый над столом. Фемины ходят, да все мимо, они на корт, затем на пляж. Лишь драматург неутомимо в блокнот строчит, впадая в раж. Насилует свой сотик, критик, кричит жене, что не права. В искусстве слишком много гитик, в поэзии одни слова. А солнце тянется к обеду, а море трет и трет песок. Поэты завершат беседу, заглянут в бар, потом в лесок. Потом к столу, чтоб слог был сочен, чтоб сваи в землю ритм вбивал. Поэзия болит не очень, а убивает наповал. Спасибо.